Então, eu vou mostrar um pouco do que eu fiz, do meu treinamento, da última luta contra o Frank Edgar. Сейчас я хочу показать вам некоторые приемы, которые я использовал при подготовке к бою с Фрэнки Эдгаром. Очень крутой бой, Фрэнки Эдгар! Извините, пользуясь случаем ведущего. Я знаю, все бы так сделали. Pelo fato de a gente se conhecer, então eu tive que mudar um pouco minhas características em cima do que ele tinha preparado para fazer durante a luta. Готовясь к этому поединку, мне пришлось внести некоторые изменения в свою подготовку, и я надеюсь вам сегодня их показать. Então logo no começo da luta eu fui jogando jab na mão dele. Когда бой начался, я начал с того, что принимал быстрые джебы по его руке. E assim eu vi o que ele estava mais ou menos prevendo para fazer em cima de mim. E daqui a pouco eu vou ver como primeiro o homem reagiu. Quando eu sentia vontade, eu jogava um jab, um segundo, eu dava uma abertura na mão dele para entrar com o meu direto. E se eu estava na zacoda, eu previ uma parte do jab por quê e não nasci o dois mudar para a mão. Jab, pau, segundo, pau. E eu vou. Первый проверочный джеб, затем бойка. Essa foi uma técnica que eu usei bastante durante a luta, então eu sabia que ele queria jogar um overhand por cima, então eu ia neutralizar esse overhand dele, sempre jogando na mão. E quando eu queria, eu ia jogar no meu direto, e todas que eu joguei entraram bastante no rosto dele. Я часто применял эту технику во время боя, потому что я знал, что Фрэнки Эдгар использует оверхенды, и таким образом мне было легче от него защититься. Outra coisa foi a mesma coisa, movimentando, eu fintava um jab só para ver o que ele ia jogar, eu jogava um direto. Então ele ia, pau, quando eu ia, eu esperava o direto dele, não, jab. Isso. Eu ia, só fake, fintava, caía, então jogava uma, pum, e no kick. Вторая техника, которую я хотел бы показать, также начинается с джеба в руку, но затем следует уклонение с пробитием хука и с последующим лоу-киком. На луте я не смог encaixar o chute, mas as esquivas encaixei várias. Ele ia, jogava o direto, isso, ia, saía e rodava, deixava ele passar. Непосредственно в бою эту технику мне практически не удалось применить, но зато я мог здорово уклоняться от его ударов таким образом. Outra coisa que eu joguei que pegou bastante, mesma coisa, tudo na canhota, jogando jab, esperando ele jogar o overhand em cima de mim. Другая техника, я также начинал с пробития джеба по руке, после чего пробивал overhand. Eu ia, matava no bispo dele, botava na cabeça e jogava o joelho. Либо я мог войти в его пространство, блокировав левую руку и пробить удар коленом. Jogava. Входите, блокируете руку, пробиваете колено. Isso foi mais ou menos a técnica. A outra que eu tinha feito, que era uma coisa que eu já faço naturalmente, que é uma defesa de double leg, tanto na grade quanto no meio. Следующая техника – это защита от прохода в ноги, которую я обычно применяю, и могу я применять, находясь и в центре клетки, и будучи прижатым к сетке. Uma coisa que eu treino bastante é tanto double leg, só double leg, entrando para esse lado com a cabeça para dentro, quanto com a cabeça para fora. Essa técnica pode применяться quando a голова соперника находится внутри или снаружи. Então uma vez quando eu ia combinar, ele entrava na minha perna, eu só tenho o trabalho de tirar uma perna e bloquear a outra. Таким образом, когда он проходит ноги, я отжимаю ему голову e propuscar ele em cima. Tanto movimentando, quando combina ele entra. Eu vou, dou uma quadrizada, vou, esgrimo um braço e a outra eu só mato o braço dele. Когда проходит, я блокирую одну руку и прихватываю другую. Geralmente todo mundo chega no single leg, abraça minha perna. Обычно противник пытается захватить мою ногу. Eu só tenho o trabalho de puxar meu joelho e tirar a perna. Единственное, что мне остается сделать, просто оттолкнуть его. Ou ele entra na minha perna para dentro, normal. Он опять проходит в ноги. Падрюзада, пушу и пупа ее passar. Я опять блокирую одну руку, прихватываю другую и проталкиваю дальше.
Mas para isso eu faço muito exercício na academia. Então eu fico pedindo para alguém entrar na minha perna. Eu tanto giro para um lado, como giro para o outro. Это то, чему я часто учу в своей школе. Мы тренируем проходы ноги и уходы от них. Então todo mundo quando vê na luta eu defendendo bastante, tanto para dentro quanto para fora, eu treino isso todo dia, repetidamente. В нашей школе мы каждый день тренируем такую защиту от тейкдаунов в варианте, когда голова с внутренней стороны или с внешней. Então na luta, sem eu querer, já faço naturalmente. Então, se vocês observarem a minha luta, pessoalmente eu já faço isso naturalmente, sem eu perceber, a minha perna já sai naturalmente. Если вы посмотрите мои бои, вы увидите, что это техническое действие я произвожу буквально автоматически. Я не дохожу до него умом, оно вылетает естественным образом. Eles vão repetir ou a gente só ensina tudo? Нужно повторить или вы все поняли? Вы можете попробовать следующую технику. Один пробивает джеб по руке, а вы контратакуете оверхендом и лоу-киком. Pode repetir isso. Можете повторить это. Может помедленнее, чуть-чуть. Еще раз медленнее. Então entrei. Вы входите шефу в руку. Ваш соперник пробивает его. Вы пробиваете два хука и завершаете атаку лоу-киком. Jogar direto, left hook. Pé do lei, direto. Estou por dentro. Mesma coisa, pô, um antiúso. Тоже самое. Aceito. Вы начинаете с джеба, уклоняетесь от хука, пробиваете удар и добавляете middle kick. И еще раз повторить, мне чуть помедленнее, чтобы все видели, правильно? Мы снимаем, записываем дома, перематываем, смотрим. Еще раз. Focus my slant. One, two. Раз, два удара, уклоняетесь от хука. Пробиваете голову и добавляете middle-kick. Покажи нам, простым смертным, как правильно бить low-kick, как ты его отрабатываешь. Как добиться этого, того самого low-kick. Не слышно тебя. Корректно. Да, чего ты делаешь? У него там кивотово уже формируется. Нормально. Geralmente я всегда даю фейкзин. И ao mesmo tempo eu abro minha base. Я в первую очередь делаю обманное движение, а потом уже пробиваю лоу-кик. Então eu vou ver que... Обманное движение, затем лоу-кик. E corto. Assim, quando eu chuto, geralmente eu dou uma contraída no meu pé para o osso ficar mais nítido, mais duro. O que você faz? Geralmente quando eu chuto, eu dou uma contraída para o meu osso ficar mais, tipo, duro, né? Assim, ó, tá relaxado, então fica a ficar meio mole. Assim. Fica mais duro, só o osso. Когда пятка согнута, она твёрже эта поверхность. Для того, чтобы удар получился более жёстче, я оттягиваю носок на себя, и таким образом удар получается тяжелее. Então, essencial diante de uma chutada, dá uma abertura, porque se eu abro aqui, mesmo que ele chute, soque, aqui passa reto, então não fica perigo nenhum de chutar. Então, eu saio da reta dele. В первую очередь, я ухожу с линией его атаки. Então eu vou, chuto, и пробиваю его кик, оттягивая высок на себя. Удар получается навстречу. Entendeu? Então sempre faço isso, ou essa, ou uma combinação que eu gosto de fazer, que é o cruzado, left hook, canela. Или же я пробиваю левый хук и замыкаю комбинацию лоу-киком справа. E geralmente quando eu gosto de chutar nessa área aqui. Когда я бью, я стараюсь бить именно в этот участок. Да, раньше шутки. Один. Почему? Окей. Porque eu sei que aqui quando pega um chute, já mesmo praticamente já deixa a perna dele já meio mal. Это место сложнее всего защитить, оно очень болезненное. Aqui em cima todo mundo às vezes não bloqueia, mas é uma forçada. Então aqui tem músculo. Então geralmente eu tenho que chutar várias vezes. Если пробивать в середину бедра, соперник может его напрячь, но удар не получится таким эффективным. И когда я даю шут aqui nessa região, практически adversário já sente. Если я пробиваю в этот участок ноги, то защититься от удара практически невозможно. Então практически.
А ответочка – защита от лоу-кика. Então, e agora a defesa do low kick, como você se defende? Aí a defesa tradicional, ou bloqueia levantando, ou eu gosto só de levantar e virar um joelho para dentro, para fora. Защита провожу, либо поднимая ногу, как это обычно делается, либо разворачивая ногу, выставляя колено. Porque assim é bloqueio tradicional do Muay Thai, do kickbox. Есть традиционная защита, когда нога поднимается. Então eu prefiro só bloquear rodando e tentar deixar meu joelho para pegar no pé dele. Porque hoje em dia, ninguém está procurando chutar mais em cima. Todo mundo está chutando a panturrilha. Isso não é MMA, então hoje em dia tem quase pão na panturrilha aqui. Isso com o tempo vai dificultando seu andamento na luta, né, para você caminhar. Непосредственно смешанных единоборств происходит именно так, потому что этот удар затем затруднит передвижение соперника в клетке. Mesmo quando bloqueia levantando, ainda pega на панкурилле, и assim pode machucar aqui embaixo. Если же я буду пробивать выше, а соперник поднимет ногу, я могу получить травму. Agora, quando gira aqui, já não, já pega mais canela, não tem como pegar. Aí sim pode machucar o pé do adversário. Когда же я разворачиваю ногу, соперник попадет либо в голень, либо в колено, и сам травмируется. Можешь показать, как ты отрабатываешь лоу-кик, я не знаю, на каких реальной скорости, нам просто офигеть там хочется. Коронные колени. Кто за коронные колени? Então, eu vou jogar. Primeiro chute. Сначала удар. Ну, кик или колени? Ну, кик. Eu treino geralmente no saco, né? No back. Mas será um chute normal, tradicional, ponto de pé, deixa eu... Я могу сказать, я заправлялся на ближайшее заявление. А я поправлял ему микрофон. Ты микрофон поправлял, да. Я согласен. Joelho, eu gosto de jogar de encontro. Mudar коленями, я предпочитаю наносить навстречу. Ou aqui, ou aqui. Либо при прямом ударе, либо при куке. Ou left hook, não tem problema. Mas tudo eu procuro ver o golpe e segurar no bicho. Assim, eu puxo ele e jogo meu joelho. Когда он пробивает удар, я захватываю его руку, оттягиваю его на себя и пробиваю. Uma vez eu não coxei a luta, o meu adversário estava jogando jab na minha barriga. Потом бою мой соперник пытался нанести мне удар в живот. Sim, ele jogou uma, pau. Eu observei o que ele estava fazendo. Na segunda vez, он пробил первый удар, я увидел это. Eu fui, pum. И во второй раз я подставил колено. Мы видели это на видео. Já vimos, essa luta. Geralmente a gente assim, ou vocês que praticam artes marciais, vocês não podem fazer o golpe três vezes seguidas com o mesmo oponente na luta. Когда вы практикуете смешанное единоборство, вы можете нанести максимум три раза один и тот же удар подряд. Então procura variar mais, porque assim confunde seu adversário. Вы можете таким образом пытаться понять, как лучше узнать, как действует ваш соперник. Então por isso eu fico esperando, se ele joga uma combinação, pum, eu observei, eu só firmo e saio. Na segunda eu bloqueio. Se no primeiro раз я пробиваю пробный удар и смотрю, что получается, то во второй раз я стараюсь заблокировать и нанести удар лично. И еще раз я показать удар медленно, прям по движению. Где находится колено, как выделяется тело, просто динамику. Просто
mais lentamente, passo por passo. Sim. A primeira, ele jogou overhand e saiu. Na segunda eu vou ficar, bloqueio o braço, outra mão vem na cabeça. Во второй раз вы входите, блокируете его, руку хватаете за шею. Я ужелею, нет, подвигу. И втыкаете колено в его тело. То есть финально? Выбрасывает таз вперед. Então o meu quadril funciona, eu tenho que dar essa quadrilada no final para pegar. Com força e furar o adversário. Когда вы выбрасываете таз вперед, удар получается более сильно. Скажи сдвоенный колено в прыжке. Сдвоенный колено в прыжке. Ребят, вот сегодня есть Жозе. Пожалуйста, вот сейчас у нас уже финишная прямая. Совет абсолютно всем тем, кто сейчас здесь находится, всем, кто тренируется, бывалые, тренеры, начинающие, новички. И здесь новички, вот просто пришли, прям не стесняйтесь признаться себе, вот только вот недавно, 2 недели занимаемся. Красавчик, вот все новички, кто здесь абсолютно, какой-то есть приемчик коронный, который проще вот с чего начать отрабатывать, и ты уже на полпути к успеху. Прям коробочку такую абсолютно все. Который прям сегодня в зале прям придут и отработают. Прости, что тебя перебиваю. На практике держишься на связь вместе с практикосом. Entrar na sua academia e praticar mesmo hoje. Algo bem simples, mas universal para todos. Falar ou mostrar? Mostrar. Mostrar? Eu gosto tanto do jiu-jitsu e kickbox, mas eu acho na Europa. Por todos, efectivo, muito efectivo. Por todos, aqui, não efectivo. Sim, eu acho que todos os golpes têm uma eficácia muito grande, mas eu acho que uma aula de iniciação é jab e chuta. Isso no Brasil a gente. Para todo mundo que vai começar na luta, a gente sempre ensina isso. Я думаю, что достаточно универсальной техникой является первый крупный джаб и удар в соку. Джаб. И шут. И лоуки. Крупный джаб и удар по голени. Então, jab, low kick. Pá. Ele faz. Jab, low kick. Связка джаб, low kick является одной из самых универсальных. И... Sim, depois a gente começa o jab, direto, e chuta. Потом вы можете усложнять эту связку, добавляя джеб еще и прямой удар. Джеб, прямой удар, low kick. Ou andando, ou no step. Вы можете делать это движение или на шаге. One, two, ou step. Покажи сдвоенные колено в прыжке. Жозе, ультра. Последнее, на пульсе, абсолютно всем здесь собравшимся, потому что такой тренировки еще не было. Такого уровня бойца у нас не было. Такого количества людей у нас не было. Хорошо, что ты перевел все эти буквы, они очень важны. На пульсе абсолютно всем тем, кто здесь сейчас присутствует, всей русской публике, которая за тебя болеет, будет болеть в предстоящем бою. Пожалуйста. Grande escala, nós juntamos tão muita gente, então você veio dar uma boa indicação para todo mundo que se juntou aqui, para todos os fãs russos, que vão torcer, conhecer e sua próxima luta. Sim, acho que primeiramente procurar uma boa academia e confiar no seu professor. Acho que se eu sou campeão hoje, é graças ao meu professor. Desde o início, eu sempre acreditei nele, se ele mandava eu ficar de frente para a parede repetindo um golpe mil vezes, eu ficava repetindo o golpe mil vezes até o pessoal no treinamento. Então, tudo depende de você, do seu esforço, da sua capacidade. Mas se você faz o trabalho com dedicação e respeitando a todos, você vai se tornar um grande campeão. Я думаю, что очень важно, в первую очередь, найти хороший зал, доверять своему тренеру. Это во многом помогло мне. Я доверял своему тренеру, мы отрабатывали одни и те же удары по 1000 раз. Я добился такого идеального исполнения. Ну, а также нужно верить в себя. У
уважать окружающих, и у вас все получится. Прекрасно! Замечательно!